6, 40, правий 2. Доброго дня і з вами Драйв. І ми разом із українською Євроламп Rally Тім знаходимось у Швеції, куди запрошуємо і вас. Цього тижня Швеція разом із Норвегією приймає другий етап чемпіонату світу з автораллі, у якому традиційно бере участь екіпаж Валерія Горбаня. Для українця це буде вже шостий старт у цій скандинавській країні. Ну а поки команда готує автомобіль, а пілот зі штурманом знаходяться на ознайомленні із трасою, ми з вами маємо кілька хвилин, щоб ознайомитись із Швецією. Хоча за рівнем життя скандинавські країни вважаються одним із лідерів у Європі, погляд на побут зсередини може сильно відрізнятись від погляду ззовні. Ми вже не вперше і не вдруге у цій країні, тож маємо тут своїх друзів. Серед них Ірина, яка більше 15 років тому переїхала до Швеції з Молдавії і тепер працює у магазині знаряддя для туризму та риболовлі, який належить її чоловіку. Во час Советского Союза рисовали совершенно другую картину. Багато люди, які були настроєні уїхати за кордон, рисовали ту картину. Э, пост, э, ну, как бы так сказать, э, жизнь за границей лучше, а в России, в Украине и в бывшем постсоветском пространстве жизнь очень была плоха в то время. При переезде сюда, конечно, для тех, кто приезжает с, ну, с полубедной Украины, с нищей Молдавии, <свят> здесь, конечно, все кажется очень красиво, но только с внешней стороны. А когда углубляешься уже в саму шведскую жизнь, узнаешь, насколько тяжело жить здесь. В общем-то, в принципе, если найти хорошую работу, хотя с этим сейчас безработица, то жить, конечно, здесь можно. Но не на широкую ногу, как многие, кстати, девушки думают про это. А потом сейчас в связи с кризисом экономическое положение очень усугубилось. Если посчитать, я приехала сюда в 2001 году, и здесь было очень довольно-таки неплохо, но с каждым годом шведы сами не ощают. И это даже не только шведы, я, ну, многие туристы приезжают из Германии, из Франции, из Голландии. В принципе, большинство людей очень живут экономично, все стараются сводить, ну, свести кое-как концы с концами. А вот насчет, вот, что здесь какая-то социальная помощь, конечно, с голоду, может быть, и не дадут умереть, но жить будешь очень-очень-очень скромно и очень-очень экономят на всем, буквально. Одежду там, если даже вы приедете и посмотрите, что у шведы не очень красиво одеты, не сильно роскошно, это, ну, говорят, что они на это внимание не обращают, но... К сожалению, у них просто нет возможности <laughs> покупать очень много красивой одежды. А те, которые покупают эту одежду, они на других вещах может быть экономят. В общем-то, в принципе, вот это вот такая сторона немножечко обратная, не так, как мы привыкли думать об этом. Швеція та її сусіди за Скандинавським півостровом, тобто Норвегія та Фінляндія, можуть пишатися прекрасним екологічним становищем. Турбота про природу дозволила зберегти навколишнє середовище у прекрасному стані. Проте, ви, напевно, будете здивовані, коли дізнаєтесь, що у Швеції із її населенням менше ніж у 10 мільйонів працюють 10 атомних реакторів. а средняя тривалість жизни составляет 80 років. Тож что поговорим о про те, как местные жители проводят вильный час. Здесь, где я живу, очень много людей ну, любят охоту, рыбалку, вот это вот такой досуг очень активный. Большинство людей ездят на лыжах и много людей занимаются так бы ходьбой, особенно в престарелом возрасте стараются не ходить очень много. Что есть, то есть. Но это, как бы так сказать, я заметила: в основном-то 70% населения. Остальная часть пьют. Но есть это. Кстати, между прочим, здесь я часто сталкивалась, когда я говорила, что я из бывшего Советского Союза, они мне говорили, ой, у вас там это много алкоголиков, все пьют, все пьют. Я говорю, на душу населения у нас вообще-то алкоголиков меньше. У нас просто люди, когда они выпивают, они идут на улицу, они не прячутся по домам, они идут на улицу веселяться. А здесь каждую пятницу люди покупают в систем Булагет водку или там, какое там какое-то вино или что-то, пиво любят очень. И Бухают конкретно у себя дома. Некоторые каждую субботу даже не выходят никуда, потому что здесь, как бы, далеко мы живем. Все друг от друга. И, в общем, стараемся, стараются не ездить, конечно, на машине, потому что права отберут. А так вот это правда. И, но это вот в этих маленьких районах. Может быть где-то там в Стокгольме, может там лучше. Болюча ныне для украинцев тема коммунальных платежьев для Шведев такоже доволен неприемную Да больш... большая часть семейного бюджета как раз и уходит если у человека своя собственная вилла, обычно это куплено в долг в банке и может быть почти ну половина зарплаты уходит на погашение этого долга, потом вторая половина зарплаты, но ну это если один человек, с одного человека, вот эта вторая половина зарплаты уходит на погашение коммунальных услуг, отопление, электричество, дрова там кто-то покупает, в общем все вот это, это, не это не страх это недешево. И вот если, конечно, человек женат и имеет жену, и жена работает, то они, конечно, сводят с концы с концами, потому что жена обычно, может быть, там платит за продукты питания, потом еще бензин очень дорого, и дизель у нас дорого. В общем, как бы так сказать, после получения заработной платы первым делом люди оплачивают счета, потом рвутся в магазин и покупают еды как можно больше, потому что это очень необходимо, а потом они экономят. Проте безперечно, что разом із негативными моментами, які кидаються у очі, не може не бути моментів позитивних. Тим більше у Скандинавії. Ну, позитивные, как бы так сказать. Мне очень, очень нравится здесь то, что люди спокойные, они не бунтуют. И плюс, как бы, растить детей все-таки здесь меньше наркомании. Здесь более такой хороший климат для проживания. Они загрязненные, они стараются, в общем, как-то беречь свою природу. А, Но ну, позитивно мне вообще-то нравятся шведы сами по себе. Они более натуральные. Э, по сравнению, кстати, с нашими людьми, шведы, они естественные. Вот это вот самое главное. Ну а у наступному драйві – чергова частина розповіді про ралі Швеции.